Кайрат должен быть. Дайте ему пробку. Я объясню сейчас. Смотрите, мы вам должны до 17-го года дать техосмотр. А свидетельства новые не получали еще. Сейчас до 16-го выпишут вам. А потом я привезу на этой неделе уже. И потом заменю вам это свидетельство новое. Да. Ну ты чё, ебаный? Вот, блядь, два быка, да, встретились, блядь? Я в течение. Нахуй ты присутствуешь обгоном? В смысле присутствую? Блядь, я же обгоняю, а ты мешаешь. Скорость. Поехали. У тебя тоже нихуевая скорость. Вот, блядь, байки, сука, блядь. Давай, поехали. Блядь.